кольца, из тьмы разлуки. Друзья твердили нам: живи. Друзья протягивали руки, оледеневшие в огне, в крови, пронизанные светом. Они вручили вам и мне единую жизнь эстафетом. Да, мы не скроем, в эти дни мы ели зел, клей, ремни. Но съев похлебку из ремней, вставал к станку упрямый мастер, чтобы точить орудий части, необходимые в войне. Но он точил, пока рука могла производить движение, если падал у станка, как падает солдат в сражении. И люди слушали стихи, как никогда, с глубокой верой, в квартирах черных, как пещеры, и у репродукторов глухих. И обмерзающей рукой перед коптилкой в стуже адской гравировал гравёр седой особый орден ленинградский. Колючей проволокой он, как будто бы венцом терновым, как кругом по краю обведён блокады символом суровым. В кольце, плечом к плечу, втроём, ребёнок, женщина, мужчина, под бомбами, как под дождём, стоят глаза к зениту скинов. И надпись сердцу дорога, она гласит не о награде, она спокойна и строга. Я жил зимою в Ленинграде. Так дрались мы за рубежи, твои, возлюбленная жизнь. Сны тебе спокойные приснятся, битвы стихли на земле ночной. Люди неба больше не боятся, неба, озаренного луной. Так чиста теперь людская радость, точно к миру прикоснулась вновь. Здравствуй, сын мой, жизнь моя награда. Здравствуй, победившая любовь.